Днем у мусорных баков он уже почти прошел мимо, когда услышал тонкий писк. Сначала решил, что показалось, но звук повторился. В коробке смятой и грязной лежал котенок, холодный, худой, с еле заметным дыханием. Было ясно, еще немного, и он не выживет. Парень не раздумывал. Он принес котенка домой, укутал в полотенце, грел, поил из шприца. Сидел рядом, боясь отойти. Котенок почти не двигался, но цеплялся за жизнь так же тихо, как пищал. Прошли дни, потом недели. Котенок начал есть сам, открыл глаза, впервые замурлыкал. Он рос быстро, будто наверстывая упущенное, и вскоре по дому бегал уже сытый, теплый, живой комок. Он просто не прошел мимо, и этого оказалось достаточно, чтобы спасти целый мир.